Сегодня тема нашего семинара – это геополитика и национальная безопасность. С самого начала я хотела бы обратить внимание на присутствующих СМИ и для наших телезрителей я хотела бы сакцентировать внимание на том, что это научный семинар, потому сегодня присутствуют здесь исключительно специалисты, научные работники, то есть люди, которые имеют к данному контексту, к данному вопросу непосредственное отношение. Недавно ситуация в мире, в том числе у нас, еще более обострилась в связи с переходом кризиса в свою новую фазу, в пандемию нового вида вируса. Она зримо показывает, какие угрозы в мире могут существовать и какова жизнеспособность человечества вообще. Несомненно, кризис имеет объективные основы. Но в то же время нетрудно заметить, что нынешний кризис представляет своеобразный геополитический проект определенных олигархических кругов Запада, рвущихся к мировому господству и стремящихся к присвоению земных, а теперь уже и околоземных ресурсов. Для этого им необходимо установить свой порядок пока на планете. Это дает основание думать, что кризис, о котором речь пойдет ниже, является следствием не только объективных процессов развития, но и субъективных устремлений определенных кругов, представляющих интересы крупного капитала. Будучи проектом, кризис может экспортировать из одной страны в другую. То есть он может быть использован отдельной страной-агрессором в качестве политтехнологического инструмента против другой страны, страны-жертвы, с целью присвоения малой крови ресурсов последней. Этот инструмент, как видно, позволяет овладеть ресурсами страны-жертвы без применения военной силы, разрушив ее изнутри. Использование вооруженной силы, разумеется, не исключается, но к ней страна-агрессор прибегает лишь в тех случаях, когда мирные средства не дают желаемого эффекта. Россия наряду с Китаем и Индией остается ведущей культурной державой в современном мире. Сила русской культуры состоит в том, что ей чуждо стремление к формированию своего геополитического пространства по западному образцу, по образцу плавильного тигеля. По своей природе русская культура нуждается в другой культуре, отличающейся от нее, тяготея к сохранению культурного разнообразия человечества. Культурное разнообразие для нее является тем источником, из которого она черпает энергию и развивает себя. Это дает основание говорить о тяготении русской культуры к идее соразвития с другими культурами, а не к поглощению их, что чрезвычайно важно для Абхазии. Абхазия заинтересована в развитии русской культуры, которая играла ключевую роль в ее возрождении после перенесенных ею катастроф. Под влиянием русской культуры ей удалось освоить новую культурную матрицу и сохранить себя. При этом и Россия весьма заинтересована в развитии Абхазии и укреплении ее государственности в условиях новых геополитических реалий. Но выстраивать взаимовыгодные отношения между ними по новому формату оказалось не так-то просто. Ни у России, ни у Абхазии нет политического опыта равноправного взаимодействия при их фактической асимметричности, что не может не сказываться в подсознании представителей сторон. По своему менталитету русскому чиновнику легче управлять абхазским чиновником, а последнему исполнять. Именно в этой сфере, в сфере взаимопонимания сторон, культура могла бы играть роль первостепенной важности. В взаимоотношении русской и абхазской культуры, как в межкультурных отношениях вообще, не наблюдается ранжирование их по степени значимости. К сожалению, в постсоветское время, в связи с начавшимся коммерциализацией культуры, русская культура стала утрачивать свою былую мощь и влияние на развитие российского общества. Снижение потенциала культуры наблюдается и в Абхазии. Характеризуя геополитическую ситуацию в мире, нельзя не отметить обстановки на Южном Кавказе. На его территории в постсоветское время образовалось 6 государств, отличающихся друг от друга и по правовым статусам. 3 государства, Армения, Азербайджан и Грузия, являются международно признанными. 2, Абхазия и Южная Осетия, частично признанными. И 1, Народный Карабах, никем не признанным. В своей геополитической ориентации они придерживаются различных векторов. Абхазия и Южная Осетия ориентируются на Россию,
Азербайджан, Армения и Нагорный Карабах лавируют между Западом и Востоком, а Грузия стремится стать членом западного сообщества. К тому же взаимоотношения между южнокавказскими государствами трудно считать дружественными, что может быть использовано мировыми геополитическими игроками в продолжающейся борьбе за контролирование региона. Какое имеет значение в сфере государственной безопасности наука? В мировой практике общепринято, что если расходы на науку не превышают 2% от ВВП, то деградирует не только наука, но и все общество. От эффективности взаимодействия власти и науки зависит успешность государственного правления и в конечном счете судьба страны. Обычно такое взаимодействие осуществляется путем создания мозговых центров, так называемых фабрик мысли. Показателями востребованности науки в государстве могут быть, например, общие расходы на развитие науки и их структура, инвестиции в исследования и подготовку кадров, состояние и эффективность использования научно-технического и инновационного капитала, кадровый состав науки и его структура, соотношение средней зарплаты людей, занятых в научной сфере, со средним заработком в стране, уровень правовой законодательной поддержки науки, процент наукоемкой продукции в экспорте. Для полноценного воздействия государства, взаимодействия государства и науки необходимы аналитические группы по интересам и конкретным темам. Иногда одну и ту же тему могут разрабатывать несколько исследовательских групп, а их выводы и рекомендации, в свою очередь, должны анализироваться в экспертных институтах и центрах при высшем руководстве страны. Между тем, для полноценного воздействия государства, взаимодействия государства и науки необходимы аналитические группы по интересам и конкретным темам. Иногда одну и ту же тему могут разрабатывать несколько исследовательских групп, а их выводы и рекомендации, в свою очередь, должны анализироваться в экспертных институтах и центрах при высшем руководстве страны. Однако здесь, имеется в виду в руководстве Абхазии, здесь даже нет Совета по науке при президенте, его администрации, при кабинете министров. Это прискорбное обстоятельство приводит к тому, что у нашей страны нет вовсе хоть сколько-нибудь продуманной политики в области науки. Более того, можно констатировать, что руководство Абхазии, я имею в виду не только современное, вообще руководство Абхазии не поддерживает в должной мере науку не только материально, но и морально. Оно фактически ведет кампанию формирования негативного отношения общества к науке, обосновывая это аргументами типа «науки», в кавычках, «у нас слишком много», «наука имеет низкую эффективность», «она обременительна для экономики», «среди ученых много балласта» и тому подобное. Однако науковедение свидетельствует, что устойчивое развитие науки в любом обществе подчиняется законам ЦИПФа. Этот закон доказывает в частности то, что основная часть научной продукции, то есть знания, производится действительно малым числом ученых. Но для устойчивого функционирования науки или ее отдельной отрасли нужна избыточность вокруг, в кавычках, реально производящих ученых. Нужен, опять в кавычках, фон менее продуктивных ученых, нужна определенная критическая масса. Стремление сузить круг ученых за счет отбора не повысит эффективности науки. Неправильное отношение к науке демонстрируется частью самого научного сообщества. В первую очередь должна думать Академия наук Абхазии, а не о хозяйственно-финансовых вопросах. Я, например, когда ни с чьей стороны не заметила понимание значения науки, я понимаю, что наши ученые, у нас есть уникальные, очень хорошие ученые, но вот такого системного подхода или понимания самой проблемы науки в Абхазии для нашего развития или в нашем развитии просто однажды взяла и начала делать то, что я могла сделать. Ну, помните, телевизионные лекции. Это, кстати, было абсолютно была такая простая, легкая форма, но я пыталась таким образом привлечь интерес к науке молодого поколения.
И еще показать, каким научным потенциалом, ресурсом мы обладаем. Но однажды власть поменялась и решили, что такими вещами не надо заниматься. Да, это дело не в одной передаче. Одна передача не может изменить ситуацию, я понимаю. И еще раз говорю, что в принципе это очень серьезная тема, и за почти 30 лет мы могли бы воспитать очень много новых специалистов во всех сферах. Везде у нас эти проблемы. Информационная безопасность – главная тема вообще семинара, но оказывается, это одна из тем. Да? Я как понимаю, информационная безопасность – это уже, чем национальная безопасность, да, по понятию. Хотя само по себе понятие информационной безопасности – это очень широкое. И, конечно же, мы могли бы, и я вам предлагаю, мы можем сделать и телевизионный формат тоже, но телевизионный формат, он не может быть таким широким, понятно, у нас нет таких условий. А информационную безопасность нашу обсудить вообще отдельно. Но кое-что, конечно, я сейчас могу сказать. Если понимать информационную безопасность как состояние защищенности наших национальных интересов в информационной сфере, тогда надо говорить о многих вещах. Сначала мы с вами должны, наверное, все-таки прояснить, какие новые вызовы. Не увлекаясь общей геополитикой там, и так далее. Мы все читаем, знаем это и так далее. Вот именно то, что касается нас. Вот. И попытаться эти угрозы и вызовы прояснить. Я хотела бы обратить внимание, скажем, на то, что информационное поле влияет на качество наших взаимоотношений с Российской Федерацией, на упрочение доверия или его ослабление в нашем взаимодействии. И мне кажется, что участники или субъекты нашего информационного пространства, мы как граждане Абхазии, да, и политики, и не политики, и журналисты, должны понимать, что ответственность на каждом лежит очень большая в этой связи. Что мы выбрасываем в информационное пространство, что мы говорим, как мы позиционируем, это очень важно для того, чтобы наши отношения были такими, какими мы их хотим видеть. Это информационное пространство или какое-то благополучие, да, или доверие между нами. И мы можем разрушать, мы можем строить. Это пространство иногда разрушают не наши, скажем, участники, разрушают и другие тоже. Но в таком случае, как нам надо себя вести. Поэтому одно из направлений, вот если я смогла это правильно высказать, вот информационное пространство, которое касается нашего взаимодействия с Россией, вот здесь вот мы должны быть и корректные, и тактичные, и конструктивные, и, с моей точки зрения, особого внимания требует северокавказское направление. Почему? Прекрасно понимаете, что закончилась война, закончилась история конфедерации народов Кавказа. Другая эпоха, другие условия, и деятельность такой организации уже была невозможна. Мы понимаем, почему это произошло. И поскольку мы расслабились и не определились в этом северокавказском направлении своей государственной политики, туда пришли другие. Там создается антиабхазский, антироссийский консенсус. Идеологическое воздействие Грузии очень сильное. Буквально из-под носа уводят даже часть наших добровольцев. Еще на одну вещь обратить внимание. Оставаясь патриотами, мы ни в коей мере не должны скатываться к оголтелому национализму. В этой связи необходима поддержка информационная демократических институтов.
Мы должны стать более прагматичными, более рациональными и понимать, что хотим мы этого или не хотим, чтобы выжить, мы должны сформироваться как современная нация. И для меня очень важно, чтобы наше телевидение, оно стало не просто интересным, чтобы оно стало очень полезным. В этом коллективе есть такой костяк, о потенциале которого вы не знаете. Потому что этот потенциал абсолютно не использован. Да, он не использован. Вы даже не представляете, какие у нас талантливые операторы. Просто на расхват. Некоторые из них были уволены, 2 мы смогли вернуть. Какие у нас интересные монтажеры. И 2-3 человека очень хороших режиссера, но это люди, которые не могли себя реализовать, они абсолютно не были привлечены к тому, чтобы создавать какие-то интересные идеи, предлагать им идеи или же позволить им делать то, что им нравится. Мы только начинаем работать над новыми проектами «Имидж Абхазии» в СМИ, в соцсетях, значит, да, вообще в интернете. Мы попытаемся начать постоянный анализ этого имиджа. Мы будем пытаться влиять на изменение этого имиджа, потому что вы понимаете, что очень много у нас там развелось людей, там блогеров, кстати говоря, в российском сегменте интернета это происходит, как ни странно, которые работают против Абхазии. И получается, что их голоса сливаются с голосами грузинской информационной войны. Война с Грузией не закончилась. Информационная война, она очень агрессивна. Как сказал Олег Несторович, мы сейчас на грани таких перемен, когда из одной международной системы мы переходим к другой международной системе, от однополярной, может быть, к многополярной. Это всегда угроза, конечно. Но у нас здесь ситуация, она определяется тем договором, который у нас есть с Российской Федерацией, в стратегическом союзе с Российской Федерацией. И здесь понятна наша цель и задача. Будут, значит, какие-то войны, будут конфликты. Мы, как это определено договором, являемся союзниками России, которая в случае угрозы для нас выступает на стороне Абхазии. Также и мы поддерживаем Россию в случае необходимости такой. Поэтому здесь ясная задача. Что касается вопросов, которые мы сами можем решать, как я считаю, вот здесь надо сосредоточить свое внимание. Какая угроза? Значит, внешняя угроза у нас исключительно сейчас, если я говорю, что какая-то глобальная угроза, это тут, здесь у нас союз с Россией определяет наше положение. Если говорить о таких угрозах, с которыми мы можем столкнуться в регионе, скажем, ну, это у нас единственная сейчас угроза со стороны Грузии, может быть. Ну, часто у нас говорят о том, что вот идут женевские переговоры, должен быть подписан договор о мире. Ну, хочу напомнить, я как-то уже об этом говорил, почему-то все забыли, и все равно, когда я напоминаю об этом, почему-то не хотят ссылаться на то, что еще в 1997 году, когда Владислав Арзенба по инициативе Примакова посетил Грузию, Тбилиси, там был подписан меморандум. Ну, слово «договор», значит, ну, не хотели употреблять грузинская сторона, хотя должен вам сказать, что в современной дипломатической практике не имеет такого значения эта терминология, как это было раньше. Сейчас вот если вспомнить даже Хельсинское соглашение, оно тоже договором не называется, но оно базовый документ сегодня международной политики, правильно? Поэтому тогда документ назвали меморандум, и этот документ впервые подписали после войны, я имею в виду, 2 президента, Арзенба и Шеварднадзе. В этом документе прямо говорится, что стороны отказываются от применения силы и угрозы применения силы. Вот. Так что такой документ есть. Но я понимаю, да,
уже поставлена цель перед нашей дипломатией в Женеве добиваться такого соглашения. Знаете, мы когда-то, Сайрат Радович прекрасно знает, после войны вели переговоры ради переговоров. Есть тоже такая дипломатическая уловка, чтобы время тянуть, потому что время играло на нас. Все-таки последствия конфликта постепенно, значит, их напряженность спадает, там и вопрос беженцев, постепенно все это рассасывается, и в принципе это дало свой положительный эффект. А вот сегодня той остроты вот этих всех вопросов уже нет в повестке дня переговоров наших. Вот. И сейчас в Женеве на протяжении многих лет, уже 10 лет, по-моему, эта тема в повестке дня там. Да, ну, к чему я говорю? Получается, что и сейчас у нас переговоры ради переговоров проходят. Но хочу сказать, что, учитывая, что сегодня это единственный канал, который у нас существует, контактов с внешним миром, это Женевские переговоры, потому надо их, наверное, сохранять. Но добиться там этого результата, я сомневаюсь, что можно. Хотя вот у меня какие-то есть по этому вопросу взгляды на то, как можно добиться такого урегулирования. Ну, грузинская сторона на это не идет, потому что для них вот такой договор с Абхазией в мире будет означать, что это межгосударственный договор и очень важный фактор признания независимости Абхазии. Но у меня есть какие-то планы, как это можно по-другому все. То есть при желании, когда на самом деле есть желание найти выход и найти компромисс, всегда можно. Я много раз говорил, есть вопросы, где мы не можем не пойти ни на какие компромиссы. Это вопросы, связанные с нашим суверенитетом, с нашей государственностью, независимостью. По многим другим вопросам можно находить при желании выход. Так что надо разговаривать. Я когда вот говорю, что надо разговаривать, когда я говорю, надо разговаривать и с Грузией тоже. Потому что если мы, на самом деле, вот эти все годы мы проводим изоляционистскую политику. И вот многие ссылаются на времена, когда был президентом Арзамба. Вы вспомните, во времена, когда был президентом Арзамба, сколько было каналов переговоров, встреч на разных уровнях. И на неправительственном уровне, и на государственном уровне. Хорошо, сейчас Организация Объединенных Наций не является таким посредником в переговорах, как это было раньше, поэтому этот формат уже не существует. Но кто мешает продолжать переговоры, которые были на негосударственном уровне? И многие чиновники высокого уровня участвовали в этих переговорах, я хочу вам сказать. Практически все через это прошли в свое время. Но когда говоришь о том, что надо разговаривать из Грузии, тут же начинаются крики: нет, пускай нас признают сперва. Но как они признают, если мы разговаривать не хотим? И для того, чтобы этого достичь, может быть, надо начать разговор с чего-то другого, с более конкретных вещей. Но еще раз говорю, я за то, чтобы мы однозначно, вектор у нас определен, это Россия, это в вопросах безопасности, во всех других вопросах не подвергается никаким сомнениям. Но есть вещи, которые от нас зависят. Вот я об этом уже частично сказал. Теперь, еще одна из важных угроз существования нашей государственности – это то, что мы здесь настолько расколоты. Мы расколоты по всем направлениям, во всех сферах нашей жизни вообще. Это я всегда был за то, чтобы была мощная оппозиция. Я даже был за то, чтобы в парламенте превалировала оппозиция. Всегда такого мнения придерживался, потому что это дает возможность потом договариваться и искать консенсуса между властью и представителями оппозиционных сил, которые в парламенте находятся. Но извините меня, по всем вопросам, даже там, где это противоречит интересам государства, выступать против, если одна сторона говорит белое, обязательно другая должна сторона сказать черное, но это как раз то, что нас постепенно ведет, заводит в тупик. Здесь очень, если в 90-е годы мы, журналисты, вместе с политиками, политики и журналисты вместе формировали это информационное пространство,
и доводили до больших масс и до больших аудиторий эту национальные задачи. Сейчас в этом информационном пространстве присутствуют абсолютно все. Все, кто имеет желание участвовать в абхазской информационной политике из Америки, из Лондона, из Абхазии, из ХУАПа, из ОТАП, абсолютно все имеют одинаковые, почти одинаковые возможности. И это очень серьезный вызов. Вот что этому противопоставить? Как разделить, где объективная информация, где информация с национальным колоритом, где агитация, где пропаганда, где все остальное. Это очень серьезный вызов. Ни один вид государственной жизни, направления сейчас не испытывает такое давление, серьезный вызов, как информационное направление, как информационная политика. Отдельно это информационная безопасность. Я 35 лет в СМИ я никогда не видел и сегодня не имею, если, может быть, в каких-то государственных учреждениях существует документ, где разграничено, написано, подписано, принято на законодательной, исполнительной властью, что эта информация является конфиденциальной, эта информация является служебной, эта информация тайная. Есть такой документ в условиях Абхазии. Является ли информация, например, количество выпускников наших школ, закрытой или открытой? Количество призывников является открытым или закрытым? Какие документы регламентируют государственную тайну? У журналистов нет таких документов. Все, что мы делаем, это мы делаем внутренне, существует редакция, цензура, а сознание не навредит. То есть таких документов, да, это смешно, когда я говорю о том, что количество выпускников, а количество выпускников это количество, примерное количество ваших призывников. То есть но в условиях большой такой открытости укрыть такую информацию тоже невозможно. Но это является очень серьезным фактором безопасности страны. Является очень серьезным фактором безопасности вообще государственная документация. Вы ни в одном ведомстве Абхазии не найдете с 93-го по сегодняшний день вот это последовательное, оформленные государственные важности документов государственных служб. Начиная от внешнеполитических, заканчивая внутренней жизнью. Мы сейчас все сталкиваемся с очень серьезными проблемами при оформлении пенсий. Отделы кадров, данные, базы данных, отделов кадров государственных, негосударственных учреждений, это является информационной безопасностью страны. То есть таких аспектов, которые вбирают в себя понятие информационной безопасности, очень много для страны, но они даже в виде пожеланий, я не видел этих документов. Все зависит от понимания на каждом конкретной организации. Если он понимает, что это значит, он может как-то к этому добросовестно отнестись. И поэтому еще один серьезный вызов, помимо социальных сетей, Фейсбука и всего остального, как читателю понять, где журналистика, где вымысел, где домысел, где правда. Сейчас появились телеграм-каналы с очень серьезным количеством подписчиков. Применяются очень грамотные технологии. Вы можете, здесь вы все подписчики, мне кажется, и вы увидите, что сегодня они дают собственную информацию, не подписывают никак. Завтра они дадут информацию абхазского телевидения, послезавтра дадут информацию об АЗАПС, на пресс, президентский сайт. Они каждый раз путают технологии, как они это делают, но нигде не подписывают, нигде не ссылаются. Тем самым вы эту информацию тоже где-то читали, где-то слышали. И вы вводите читателя в заблуждение, где объективная информация, где второстепенная информация, где вымысел. Да. И сегодня очень серьезные вызовы в этом плане, информационные вызовы, которые вам преподносят готовые тезисы, кто в стране предатель, кто в стране коррупционер, кто в стране патриот. Вам преподносят готовые. А журналистика – это ответственная журналистика, где автор за каждое свое слово отвечает. Вопрос доверия. Да. И вот здесь этот конкурент. Но самое интересное, абхазское общество заинтересовано в этом. Вы посмотрите количество подписчиков. То есть почему-то атмосфера в обществе
склонны вот поддержать этих анонимов. Я согласен с теми участниками, которые говорили о необходимости проведения подобного рода встреч, для того, чтобы можно было делиться мнениями, высказывать свои мнения и, соответственно, может быть, выстроить некую концепцию. Вот здесь вот и Руслан Мканович говорил о тех информационных угрозах, которые есть. И Ирина Шотовна, я успел застать часть вашего выступления, абсолютно согласен со всеми теми тезисами, которыми звучали. Действительно, у нас сегодня есть необходимость, может быть, консолидировать наше экспертное сообщество, наших ученых мужей, для того, чтобы мы сели и обсудили, какие вопросы сегодня стоят перед нашей страной. А мы понимаем, что вызовов очень много. Здесь прозвучал вопрос интересный. А что будет, если Грузия и Россия договорятся? А ведь мы не исключаем этого всего. И исключать этого нельзя. Есть интересы политические у стран. Да? И как бы никто не говорит о том, что договоренности России и Грузии, может быть, пойдут против Абхазии. Нет, но будут свои договоренности, и они будут иметь определенные, естественно, последствия и для Абхазии. Может быть негативные, может быть другие, не знаем. Поэтому все это надо обсуждать, обо всем этом надо говорить. Здесь прозвучал вопрос на тему того, что необходимо создавать некий орган, который бы мог это все обсуждать. Я же все-таки считаю, что ничего создавать не надо, оно все есть. У нас есть сегодня Центр стратегических исследований, государственный орган при президенте. То есть другой вопрос, что его нужно укрепить, и его нужно развивать и наполнять его, соответственно, смыслом, для того, чтобы все те вопросы, которые стоят, они могли, соответственно, получать свой некий результат. Вот. И сегодня, конечно, мы знаем, что мы все находимся на пороге очередной годовщины со дня признания независимости нашей страны. 12 лет как один день для нас, для всех прошли. И, конечно, мы, наверное, в первую очередь сами себе задаем все вопросы. А чего мы добились за 12 дней, за 12 лет? Что сделано? Какие перспективы в будущем? Конечно же, мы по прошествию этого времени можем говорить о достижениях, которые есть. Мы обязаны говорить о тех недостатках и упущениях, которые есть. Потому что если мы не будем говорить о наших упущениях, мы не будем делать никаких выводов и, соответственно, не сможем пойти дальше. Обо всем надо говорить абсолютно открыто. Если были упущения, надо об этом сказать. Если есть недостатки, надо открыто это признать, сделать выводы и пойти дальше. Но 12 лет нам дало возможность, в принципе, с уверенностью смотреть в будущее. Мы понимаем, что у нас есть очень надежный союзник, благодаря которому мы имеем возможность развиваться. Да, наша цель – это широкое международное признание. Мы никогда не говорили о том, что мы ограничимся одним признанием со стороны нашего стратегического партнера. Мы благодарны за тот шаг, который был сделан, и сегодня благодаря этому, я еще раз подчеркну, у нас есть возможности развиваться дальше. И мы выстраиваем отношения со всеми теми странами, которые готовы нас слышать, готовы слушать нашу правду. Я считаю, что нам необходимо было после того, как мы заняли территории Хурчи, территории Гамахури, территорию высшую часть, нам необходимо было требовать определенные гарантии от Грузии. Почему мы этого не сделали? Сейчас мы хотим потребовать о том, чтобы они нас признали, сейчас мы требуем о том, чтобы они подписали мирный договор. Ведь были у нас такие возможности. В 1992 году, когда война началась, в 1993 году война закончилась, я считаю, что нам необходимо было более решительно действовать. Я сейчас, вы здесь все сидите, те, которые принимали активное участие в национальном освободительном движении. После войны, помните, все прекрасно, что происходило. Но мы упустили. Я считаю, что нам со страной-агрессором надо было по-другому поступать. Нам надо было заставить ее капитулировать. Вот тогда можно было и требовать какие-то вещи. Сегодня уже не вижу такого определенного смысла что-либо вести какой-то с ними диалог. Эти люди, которые просто хотят Абхазию иметь как свою собственность, они не за развитие, они демонстрируют активность, но никакую активность в итоге они проявлять не будут.
Считаю, что нам, вот пока есть такая возможность, нам надо развивать нашу внутреннюю ситуацию, экономику надо развивать, думать о том, как укрепить свои позиции здесь, ну, внутри. Нам уже прошло после признания России там, с 2008 года 12 лет прошло. Финансовая помощь осталась прежняя. Ее структура такая же осталась. Вот нужно думать, как от инфраструктурных объектов, проектов уйти в развитие. Вот тогда, когда мы будем сильны, когда мы будем самодостаточны, вот тогда и уже можно будет, к нам и появится интерес новый там, и так далее. А когда мы слабы, когда у нас нет иммунитета, когда у нас нет таких вот возможностей, ну и будем, вот, как Сакрачевич говорит, вот в таком состоянии находиться. Конечно же, вот сейчас у меня возникла такая идея вот по поводу закона об оккупированных территориях. Вот какой тоже диалог можно вести, если страна-агрессор считает, что мы оккупированы. Кто-то из нас здесь сидящих считает себя оккупированным? Я, например, не считаю. И думаю, что никто здесь тоже так не считает. Поэтому что-то нужно думать тогда. Давайте тогда мы продумаем, какой законопроект здесь со своей стороны принять, чтобы они тоже понимали, что если хотят диалог вести, хотят какие-то предложения к нам выносить, но у нас тоже есть такие определенные такие требования, определенные ограничения тогда есть. Иначе вот с Россией надо выстраивать долгосрочные отношения, продолжать их выстраивать. Мы партнеры, по многим вопросам партнеры. И я считаю, что вот с Россией у нас есть перспективы, с Грузией ближайшей перспективы у нас нет. Когда мы будем сильны, когда мы будем вооружены, когда мы будем подготовлены, когда с Северным Кавказом, как Ирина Шутовна говорит, будут взаимоотношения выложены, когда с нашей диаспорой, с Турцией будут отношения совершенно иные, тогда и грузинское государство будет понимать, что туда лучше не суваться. Там они крепко стоят, они вооружены, у них налажены контакты, они постоянно взаимодействуют со всеми, с кем они взаимодействовали до 1992-1993 года, и само желание отпадет. Грузия вооружается, надо это принимать, надо понимать. Она вооружается, у нее постоянно идет модернизация. Они стремятся войти в блок НАТО. У них, они принимают участие в иракской кампании, они в афганской кампании принимают, они постоянно проходят очень хорошую, качественную подготовку. К сожалению, у нас пока этого недостаточно. Тогда интерес к нам был большой. Вот только что закончилась горячая фаза конфликта, только что шли переговоры с Грузией. Это были вообще на постсоветском пространстве одни из первых. Я должен сказать, даже в мире. Вот Женевский процесс первый, который вот Сергей Миронович хорошо знает, в 1993 году, который начался в конце 1993 в Женеве, я помню, какой огромный интерес был к нам. А с журналистов проходу не было. Нельзя было попасть в зал заседаний, где проводились эти переговоры. Так сказать, вот столько их было. Вот тогда, мне кажется, начало свое вещание Евроньюз. И каждый день Евроньюз, значит, выдавал новости вот с этих переговоров. Заинтересованность была. Посмотрите издания тех лет, вот 1994 года, американских газет, английских, само собой женевских, так сказать, и ряда других. Там наши фотографии, большие интервью и прочее, потому что был большой интерес. Мир стоял на перепутье, значит, менялась система, значит, перевал был такой. Вот что дальше будет происходить? Будут ли откалываться все? Будут ли собираться эти государства? Будут ли войны продолжаться? Смогут ли? Ведь нашим конфликтом занималась Организация Объединенных Наций. Конечно, был повышенный интерес. Сегодня он угас, он никому не нужен, просто никому. Мы, я очень извиняюсь, в этом большом мире никому не нужны. Да, я исключаю Российскую Федерацию, поскольку Российская Федерация не только признала нас, она, так сказать, и поддерживает и делает все для того, чтобы мы не просто были на плаву, а развивались, наша экономика как-то выросла бы. И дальше, так сказать, вот министр иностранных дел знает наверняка, какие усилия она прилагает для расширения международного признания Абхазии. Сергей Миронов читал большое интервью «Эхо Кавказа». Мне, значит, на почту прислал письмо этот
Джордж Хьюитт и спросил, знаком ли я с этим интервью. Его попросили перевести для того, чтобы это на английский язык, чтобы еще больше так. Очень, да, интересное интервью. Внутри общества должен быть диалог у нас. Пока с Грузией диалог. Может быть, они распустили параллельные органы власти, которые у них существуют, Верховный Совет Абхазии, там правительство Абхазии с бюджетом своим. Этот бюджет может быть даже больше, чем бюджет нашего правительства. Когда при наличии вот этих всех таких, почему можно перечислять очень много, мы идем на не переговоры, а на общение с ними на разных уровнях, Сергей Миронович, от населения там, значит, и до правительства. Вы знаете, что у нас получится? У нас получится, что мы, во-первых, согласились с их условиями. То есть они говорили, мы хотим общаться, мы должны общаться, не сделав ничего для того, чтобы это общение дало какой-то результат, мы идем. Через 20 с лишним лет после победы, как мы говорим, в отечественном народа Абхазии. Вот они говорят, вот абхазцы приползли, куда им деваться? Только в составе Грузии будет сохранен абхазский язык. Только в составе Грузии абхазская нация будет сохранена. Там идет русификация и прочее, прочее. Эти вопросы зависят от нас. Вот они до сих пор подбирают ключи. И вот эти ключи, которые они подбирают с помощью, значит, приманок различных, там то лечение, то там образование, то еще что-то, еще что-то, еще что-то. Если реакции соответствующего государства не будет на все это, а какая реакция? Не запреты, а принятие таких мер, которые просто в принципе исключали бы желание населения вот заниматься вот этими делами, вот таким, значит, решением личных проблем в Грузии. Конечно, у нас будет движение другое. Вы знаете, когда на все это смотрит мир, когда они пишут списки всех, кто побывал в Грузии, и кто там получил медицинскую помощь, медицинское образование или еще что-то, этот список все время увеличивается, они это все представляют по дипломатическим каналам всему миру, какое государство захочет признать Абхазию, которая постепенно ползучим образом возвращается в состав Грузии. Ну, какое государство хочет признать, захочет? Да, какие-то, которые, ну, в силу каких-то обстоятельств. Знаете. Поэтому нам кажется, что и наша политика в отношении Гальского района, Сергей Миронович правильно там говорит о нем, что этот район, требующий особого внимания. Я не хочу называть фамилии, но президентом предлагал по Гальскому району особую программу создать. Это приграничный район. Сергей Миронович, как секретарь Совета Безопасности, наверняка я надеюсь, что при вашем активном содействии, при вашем понимании, которое есть, так сказать, я думаю, что этот вопрос двинется с места. Все вопросы, касающиеся Гальского района, надо рассматривать в плоскости национальной безопасности всей Абхазии. Потому что вот там начнется и наше возрождение, и там начнется наше крушение. Отдано на откуп кому? Каким-то непонятным людям, которые не понимают вообще, для чего, чем они занимаются. Вы знаете, у нас получается так, что все занимаются одним районом, предположим, вот в государстве, мне так сказали, мы все занимаемся, и конкретно никакого результата нет.